Так, опять проблемы со стиралкой. Опять электроника. Так, вот. Вырезал. Вот. И в прошлый раз проблема была у нас с ножками транзистора. Я не помню вот этого транзистора. Вот этого транзистора. Вот. Я менял емкость, менял вот эту. Вот. Сейчас я подсветочку включу. Вот эту емкость менял. Но оказалось, что просто трещины. Или вот эту я менял. По-моему, вот эту менял. Оказалось, что трещины были на пайках, на ножках транзистора. Вот они. И вот они, три ножки. TR-116. А в этот раз на транзисторе вот не знаю, что случилось, какая нагрузка такая сумасшедшая, что пайка просто тут отгорела все. Видимо, не выдержала и большие токи, но я надеюсь, что проблема в этом. Кстати сказать, вот здесь тоже трещинка. Вот. Что такое четкость такая нечеткая.